Стабильность, надежность, открытость. 30 лет мы служим народу. Вместе мы создаем историю. Историю страны. Каждый из нас стремится к чему-то. Быть счастливым, здоровым, увидеть мир, реализовать себя. Мы работаем, чтобы вы могли идти к своим целям. Мы учились, ошибались и становились лучше. Наша цель – служить государству и обществу. Мы поддерживаем ценовую стабильность, осуществляем банковский надзор и повышаем финансовую грамотность населения. Мы способствуем макроэкономической устойчивости вчера, сегодня и завтра. Я пришла сюда после окончания Киргизского государственного университета еще в 1981 году. Тогда был просто банк. Никаких функций, кроме перераспределения функций, которые у него были, благодаря тому, что ему дал Госбанк СССР, у него ничего не было. В начале 90-х в стране нашей, и на территории бывшего СССР был финансовый хаос. Развал Союза повлек за собой дестабилизацию всей системы. Экономика страны стремительно летела в пропасть. Ни жители, ни властимущие не были готовы. Воцарился беспорядок. Неуправляемая денежная масса, рост безработицы и дефицит товаров – все это требовало комплексных решений. Деньги обесценились, но контроль над валютой находился в Москве. Нужен был независимый орган, способный эффективно решать макроэкономические задачи. Это был вопрос выживания, создания Центрального банка и ведения собственной денежно-кредитной политики. В 1992 году был создан Национальный банк Кыргызской Республики, и он уже, конечно, имел и совершенно иные задачи, чем то, что у нас существовало при Советском Союзе в банках. И все началось по-новому. Перед сотрудниками стояли непростые задачи, но их не останавливало отсутствие опыта, необходимых знаний и инструментов. А энергии, задора, ее выше крыши было. То есть мы были все молодыми ребятами. Трансформация экономики из плановой в рыночную ставила много срочных вопросов. Как бороться с инфляцией в условиях кризиса? Что делать с валютой? Какая модель банка наиболее оптимальна для Кыргызстана? И как с нуля разработать инструменты монетарной политики? В Национальном банке организовывались совершенно новые управления. Если раньше у нас существовали такие управления, как отдел кредитования колхозов, отдел кредитования совхозов, то теперь появились валютное управление, экономическое управление, отдел межгосударственных расчетов и другие. При этом одним из главных вызовов создания банка стало отсутствие необходимых кадров. Мы понятия не имели, например, что такое валютная политика, что такое денежно-кредитная политика, что такое эмиссионные операции. Мы не знали, что из чего вытекает. К тому времени, к организации Национального банка, все старое советское поколение банковских работников, оно уже ушло. А нового персонала, который был бы готов работать в новых условиях, внедрять какие-то новые принципы и все прочее, еще не было подготовлено. Помимо нехватки кадров, не было также и методических рекомендаций для ведения работы. Тогда интернета уже не было. Это сейчас берешь, набираешь в интернет или Google, говоришь, просто ему даже говоришь, Google, окей, дай мне информацию, он тебе даст любую информацию. В то время этого не было. И книги такой специализированные, как сейчас, которые, да, тогда было днем с огнем не сыскать. Плановая экономика – полная противоположность рыночной модели. Одним из главных вызовов переходного времени стала надобность переключить голову на новую реальность. Это было самое главное, чтобы мы сами поняли, кто мы, что мы. Куда это мы идем? И правильно ли идем, или неправильно и так далее. Мы как маленькие дети, которые только вставали на ноги, только делали свои первые шаги. Время не ждало. Команда главного банка страны смело взялась за решение поставленных задач. Работали допоздна и по праздникам. Читали методические материалы на английском со словарем. Просили знакомых из Москвы отправлять книги. Действительно, это все инструкции писались чуть ли не с коленок, и все это проходило апробацию, что-то снова менялось, вносились новые изменения.
И эти изменения нам подсказывала сама жизнь. Правление банка создавало все условия для сотрудников. Их отправляли за границу для обмена опытом, обеспечивали технической базой и мотивировали денежными и неденежными поощрениями. В Национальном банке стоял вычислительный центр, громадный вычислительный центр. Он занимал площадь, по-моему, 300 или 400 квадратных метров. И если вы сейчас, вот у вас телефон, например, да, сейчас, вы знаете, да, какая там у вас память? А вот тогда у всей мощи Национального банка в районе 1 мегабайта было. И когда вот мы пришли, сказали, нет, надо все менять, делать. Естественно, те, кто работал тогда в Национальном банке в области информатизации, так называемой автоматизации, они покрутили около виска, сказали, да вы ничего не знаете, у вас ничего не получится, это нереально. А мы ее сделали за полгода потом. Несмотря на все сложности, Национальный банк нашел свой путь и успешно реализовал собственную модель. Ее уникальность в гармонии новейших технологий с ценностями кыргызского народа. Все самое передовое, все, что происходило в экономике республики, да, в первую очередь проходило и в Национальном банке. Если не будет Национального банка, то, в принципе, не будет функционировать кредитно-денежная система. Благодаря эффективной работе Нацбанка уровень инфляции упал с 4-значной цифры до минимума. Сохранение ценовой стабильности является одним из важных достижений и приоритетных задач. Без достижения макроэкономической стабильности невозможен никакой экономический рост, невозможно улучшение жизни народа. Кыргызстан стал первой из стран СНГ, кто ввел собственную валюту. Это оказало ключевую роль для экономики страны. А политика Национального банка позволила уберечь кыргызский сом от внешнеэкономических потрясений и сохранила его ценность и покупательную способность. Именно наличие собственной национальной валюты, там, где эмиссионный центр располагался именно у нас, в Кыргызстане, это позволило нам в совокупности с другими факторами стать независимыми именно в экономической сфере, самим определять экономическую политику. Также одним из важных достижений Национального банка является низкий уровень фальшивомонетничества в стране. Банк проводит информационно-образовательную кампанию среди населения и своевременно обновляет дизайн и технические характеристики банкнот. Уровень фальшивомонетничества в стране не превышает 2-3 поддельных банкнот на 1 миллион подлинных. Крайне важным достижением Национального банка стало создание в 2006 году собственной платежной системы L-Card. В первую очередь это было нужно ради безопасности отечественной финансовой системы. L-Card обрабатывает данные, не передавая их за пределы страны. У нас есть специальный регулятивный режим, это тоже достижение, для того, чтобы какие-то новые финансовые продукты у нас проходили апробацию. Национальный банк остается независимым органом, проводящим денежно-кредитную политику, направленную на сохранение стабильности цен в экономике. Это является основной целью банка. Мы должны добиваться лучших условий в конечном итоге для пользователей финансового рынка, для нашего населения. Мировые тенденции и условия финансового посредничества постоянно меняются. Учитывая это, Национальный банк ставит задачи по внедрению инновационных банковских операций и цифровых платежных технологий. Обеспечение эффективности, безопасности и надежности платежной системы является одной из приоритетных задач Национального банка. Для выполнения этих задач банк использует лучшие международные практики и человеческие ресурсы. Работники, специалисты Национального банка, все эти системы и денежно-кредитной политики, и банковского надзора, и в том числе выпуск наличных денег, все это они освоили. И на основе этого наш банк сегодня продолжает функционировать и справляться с задачами, которые поставлены перед нами законом. Особенно все, что было связано и с созданием Национального банка, и созданием национальной валюты, всегда вспоминается этот период с такой особой теплотой. И я даже удивляюсь, как мы все это выдержали тогда, да. Вот. Ну, в общем, было очень интересное время, но, как видите, справились.